Продовжуємо досліджувати значення води для нашого здоров'я, розпочати в минулому випуску цієї програми. Існують дві групи хвороб, пов'язаних з невірним підходом до вживання води. Одна з них так звані хвороби кількості води, тобто зневоднення. Норма щоденного вживання питної води для здорової людини більш як 30 мл на 1 кг ваги. Коли ви п'єте значно менше, в організмі створюється дефіцит. Порушується чимало важливих внутрішніх процесів. Хоча, в принципі, ситуацію можна виправити, якщо ви збільшите кількість щоденної питної води до потрібної норми. Інша справа: група хвороб, що називається хвороби якості води, усі паразитарні, бактеріальні, грибкові вірусні захворювання, що передаються через воду, наприклад, гепатит А, дезентерія, сальмонельоз, брюшний тиф і навіть лямблії, які живуть у воді. Крім того, є ще хлор, токсини, хімікати у колодязях та інших джерелах. В цілому ситуація в цій темі на сьогоднішній день не дуже радісна. Як лікар-інфекціоніст, можу сказати, що у нас проблеми водопостачання як в Україні, так і в всьому світі стоїть надзвичайно гостро, а саме забезпечення населення якісною питною водою. У нас Кіровограді та Кіровоградській області дуже багато індивідуальних колодязів, з яких населення бере ту ж воду. От, вважаючи її більш якісною, більш придатною для вживання, але це може бути трішечки не так. Чому? Саме завдяки підвищеному вмісту нітратів. За даними ВОЗ в світі близько 25% населення страдає від нестачі якісної питної води. І ця проблема надзвичайно актуальна не тільки в Україні, а й в всьому світі. За роки незалежності, значить, в Україні були і харчові спалахи, і водні спалахи, таких особливо небезпечних хвороб, як вірусний гепатит А, це лептоспіроз. Випадки черевного тифу, випадки холери були. На жаль, це так. І ця проблема залишається і є актуальною. Чим саме небезпечна велика кількість нетратів у воді, тим, що через це у людини може виникнути досить серйозна хвороба, метгемоглобінемія. Особливо страждають від неї немовлята та люди похилого віку, в яких знижений імунітет, немовлят, імунітет не сформований. Немовлят вона проявляється посинінням, Кінцівок, посиніння навколо рота, от, нудотою, блювотою, проносом. На жаль, в 7-8% випадків за статистикою це захворювання може закінчитися летально. Вона зумовлена токсичною дією нітратів, от, чому вона небезпечна? Порушується транспортування еритроцитами кисню і виникає так зване кисневе голодання. Страждають частіше немовлята, та люди похилого віку, у яких є особлива чутливість до нітратів. Протікає вона як харчова токсика інфекція. Якщо вчасно не звернутися за медичною допомогою, то наслідки можуть дуже, -дуже бути. Негативними отже, щодо колодязів у приватному секторі міста чи можна користуватися водою звідти? Якщо колодязь перевірений санепідслужбою, якщо санепідслужба дала сертифікат придатності цієї води, будь ласка, можна бажано, щоб перевірила такі колодязі санепідслужба. Якими ж є причини потрапляння в воду нитратів у таких небезпечних кількостях? Провідною причиною високого місту нітратів. У питній воді є невикористання мінеральних добрив в агропромисловому комплексі. А в основному це є садибне забруднення ґрунтових вод органічними методами, органічними відходами. В цілому важливо зрозуміти, що для збереження здоров'я людини недостатньо пити просто чисту на вигляд воду, і не завжди достатньо її відстоювати, кип'ятити, заморожувати або відфільтровувати підручними засобами. Для того щоб усі біохімічні процеси в організмі людини протікали в оптимальному режимі, вода має відповідати чітким стандартам, і лише тоді вона працює на ваше здоров'я. Найкраща профілактика це вживання якісної питної води. Це в основному бутильована вода. От. Якщо вдома є грудні діти, немовлята, то найкраще брати бутильовану воду і на них приготувати готувати або молочні суміші, якщо на штучному вигодовуванні, або на цій воді робити якісь там прикорм, добавки, дитяче харчування. Ні в якому разі не брати воду з-під крана, але якщо є вдома фільтри. От, бажано, щоб це була багатоступенева очистка води, от, тоді вона за своїми органолептичними та фізіологічними властивостями стає набагато кращою, набагато якіснішою і придатною для вживання. Тому от, бажано населенню це знати, вживати краще бутильовану воду. І бутильовану воду вживати краще, яка продається в сертифікованих в супермаркетах, от, в магазинах, які мають відповідні сертифікати. От і брати воду, яка має відповідний сертифікат якості. Мені хотілося б побажати вживати нашим жителям нашого регіону якісну питну воду, бажано з перевірених джерел водопостачання, і бажано, якщо вдома є малі діти, брати бутильовану воду для приготування різноманітних сумішів та дитячого харчування. Відповідно з вимогами постанови МОЗ України No16 від 17 травня 10 року, маємо посилити увагу до питань профілактики вживання неякісної води. Але як це зробити на практиці? Легальні українські виробники очищеної води працюють на мінімальній рентабельності і на рекламу фінансів не мають. З іншого боку, якщо інформація про них до пересічного споживача не доходить, ми ризикуємо потрапити в торгових точках на недостатню якісну воду, вироблену десь у тіньових цехах. Оскільки ж пріоритет здоров'я нації прописаний навіть в Конституції України, тобто в її основному законі, продовжимо обстеження реально існуючого ринку виробників безпечної води у Кіровоградському регіоні. Один з таких ветеранів підприємство Аквідук і стаж його присутності на ринку момент особливий, адже санстанція контролює цей об'єкт вже 15 років, і питання сертифікації та якості в тому числі. Тож наскільки ретельне очищення проходить водичка тут, вода у нас проходить… 7 степеней очистки. Значит, если смотреть вот, по линии, то есть сначала предварительно идет э, картридж грубой очистки воды, где убирается всякие взвеси, ржавчина, песок, лина. Далее вода поступает на колонну окисления. На этой колонне убирается органическое загрязнение воды, органика. Затем следующая колонна по порядку идет, колонна умягчения в этой колонне значит, находится ионообменная обменная смола, которая убирает из воды ионы кальция и магния. Вот, то есть умягчает вода, вода становится мягкой. В дальнейшем у нас стоит значит, две 150 литровые колонны активированного угля, который убирает остаточный хлор и увеличивает, улучшает органолептические показания воды. И далее вот этот эта вода поступает в накопительную емкость. Это у нас как называемая водоподготовка. Вот эта вода подготовлена для очистки на мембранах обратного осмоса. В дальнейшем из этой емкости насосы высокого давления значит, очищают воду через мембраны обратного осмоса. Под давлением 8 атмосфер вода очищается на молекулярном уровне, то есть через молекулярное сито. Принцип работы обратного осмоса основан так, что вода не просто механически продавливается через молекулярное сито, а получается, что часть воды уходит, проходит через это сито, а часть воды уходит дальше, промывает это сито и уходит на рецикл, то есть на повторную очистку. Из этого рецикла значит, 70% потом воды сбрасывается в канализацию, а 30% посылается снова на повторный прогон через обратный осмос и в дальнейшем после мембран обратного осмоса она, вода она собирается в накопительную емкость уже очищенная после обратного осмоса получается слабо минерализованная вода и далее из этой емкости уже происходит розлив воды непосредственно из этой емкости вода значит перед розливом обрабатывается бактерицидной лампой то есть ультрафиолетовым Освещением. Контроль качества. Контроль качества значит осуществляет у нас договор с лабораторией Днепроводоканал. То есть мы каждую неделю сдаем аналь... воду на анализ. И текущий контроль, то есть также самоконтролирует контролирует лаборатория СЭС наша. И ну текущий тут у меня на месте я могу контролировать электропроводность. PH-метр у меня есть, и вот мы выпустили новый сорт воды, то есть насыщение кислородом, то есть прибор, который определяет концентрацию кислорода в воде. Цікава статистика. В среднем протягом жизни людина выпивает 35 тонн воды. І так само в середньому в цій умовній водній цистерні буде 420 стаканів різних солей та бруду. Баланс солей, власне, і визначає особливості хімічного складу води. І для здоров'я це не менш важливий показник ніж її ступінь очищеності. На цю тему написано безліч наукових робіт. Але нас більше тривожить, що ж саме щодня п'ємо конкретно ми. От є така прекрасна книга для тих, хто займається водою, контроль. Якости воды И здесь написано четко, есть вытяжки из санпина, сноски на, на санпин, кальций, магний, натрий, сухой остаток. Ну вот сухой остаток, как, как правило, это самый яркий показатель. Почему? Потому что он себе обобщает весь минеральный состав содержания воды. То есть если у вас 200 миллиграмм сухого остатка, значит эти 200 миллиграмм из чего-то состоят. Какую все-таки надо пить воду? Если мы заговорили о химическом составе воды, то не должна быть высокая ми минерализация воды, речь не идет о лечебных водах, которые люди принимают на курорте, и, как правило, кр кратковременно, 12 дней, там, месяц. А для, для ежедневного употребления излишне, Минералы в воде они не, не рекомендуются, потому что происходит зашлакованность организма. Каждый день пить воду надо с тем с составом, который все-таки рекомендует Санпин, с минерализацией 200. Об этом говорят много, о том, что выходить за эти параметры по ми, минерализации не рекомендуется. Для сравнения могу провести водопроводная вода. Вот, она от 200 до 300. Сухой остаток содержит. Питание на логику. А может и не обязательно очищать воду? Может користуватись существующими в регионе переверенными с колодязями або скважинами? Есть несколько путей по получению качественной воды. Один путь – это вы сверлите скважину и берете оттуда воду. Но при условии того, что скважина действительно соответствует вашим желаниям и тем показателям и тем требованиям, которые вы к воде. Но все ли скважины, то есть большая часть скважин, не говоря о колодцах, они проблематичны, то есть они не могут дать качественную воду. В Кировраде, например, есть скважины, которые дают воду, которая не пригодна даже для того, чтобы ее заливать в систему отопления. То есть там очень высокая кислотность в этой воде. Но у нас вот в городе, даже холодные ключи, если мы возьмем, водоканал мы возьмем, Лелековку, Сазоновку, вода со всех скважин. У нас есть папка, где абсолютно все, все скважины района. Мы сделали все анализы со всех скважин. Вода требует доработки везде. Притом это же мы не делали у, у, у углубленный химический анализ. То есть мы делали там порядка 20 показателей. То есть эту воду надо дорабатывать. Тогда в, возникает вопрос, может, может, быть, можно пойти иным путем. То есть воду на обратном осмосе вычистить всю до молекулы воды, а потом произвести насыщение ее полезными минералами. Вот таким путем мы и пошли. Мы получаем одну молекулу воды H2O на обратном осмосе, и потом мы начинаем ее на, насыщением минералами. Уточним еще один нюанс. Насколько надежно использование побутовых фильтров для проточной воды, которые сегодня и достаточно популярными? Кто-то может себе позволить покупать воду, а кто-то нет, а кто-то вынужден ставить какие-то фильтра и, и большей частью фильтра не соответствуют заявленным качествам. Процентов на 30 производители врут о продолжительности фильтра, его работы, о степени очистки. Но одно абсолютно ясно. Те параметры, которые производители заявляют, они всегда завышены. То есть фильтр всегда не будет работать на протяжении того времени, которое вам заявляет производитель. Это раз. И второе. Фильтр может давать обратное, вторичное загрязнение, если вы фильтр не контролируете или меняете его не вовремя. А как вы можете его поменять вовремя или не вовремя? Это же производится анализом. Например, у нас анализы мы делаем практически каждый день. Все прекрасно понимают, что надо пить хорошую воду. Тут нужны практически шаги. Для того щоб зробити це доступним і демократичним, думаю, словам Ігоря Давидова, керівника цього підприємства, повірити можна, адже за характером, це схоже не та людина, яка дозволить собі бути необ'єктивною. Він не тільки підприємець, а ще й філософ, автор серйозного художнього видання і ще багатьох креативних творчих проєктів. Від наукових дискусій про воду пан Ігор досить органічно перейшов у стан творчий і заспівав нам пару пісень з Володимира Висоцького. Таже єсмілоблю. Через планеты Магами я один так другого не упоню. на Земле, я головлет, чем-то скользкий, планета, планета, люди падая бьются об лед. Головлет на Земле, головлет. Судя по ее беседы, мы чули информацию, что данное предприятие поддерживает партиями воды бетсип в зоне АТО, причем уже тривалый период, и это, может быть, варто загадать. Мы с ними это це единое целое. Я выполняю свой дух. То есть всячески. Ну, то, что в моих силах, я, я обязан это делать. Это не помощь, это выполнение долга. Они мобилизованы страной, а я мобилизован совестью. То есть, меня вот уже призвали в армию. У меня внутри свой призывный пункт. Банально, але факт: здоров'я людини на 90% залежить від неї самої. Організм має колосальні можливості для поновлення з будь-якого стану і в будь-якому віці. Не забувайте, що над власним здоров'ям треба працювати. Просто так, ніхто його не подарує. На електронну пошту програми «Наше здоров'я вже не раз надходять питання, що стосуються озонотерапії та її можливостей. Сьогодні ми підготували для вас перший блок відповідей в цій темі: як лікувати кишківник за допомогою озону. Я дуже давно мічкала поговорити на цю тему, що таке традиційна традиційне, нетрадиційна медицина, і к моєму великому удовольствию. В последнем журнале Колесо жизни я прочитала интервью очень известного доктора, которого спросили, ну там вообще шла речь о медицине, о том, насколько сейчас медицина соответствует требованиям, насколько она человечна. И один из вопросов был такой, почему люди сейчас начинают предпочитать более нетрадиционную медицину. И я прочитала ответ, ну который мне просто очень понравился. И она отвечает. Хочу отметить, что произошло искажение понятий. На самом деле традиционная медицина – это лечение травами, корешками, свежим воздухом, трудом, гомеопатией. А то, что пришло на смену, почему-то стало называться традиционной медициной. И наоборот, кто-то переключил наш мозг и заставляет думать то, что является традицией, признать как не традицию. И я с этим очень и очень согласна. И потом дальше ее спрашивают, что почему люди все-таки отдают предпочтение сейчас знахарям, таким нетрадиционным методам лечения. Она и на этот вопрос отвечает. Она говорит, что сейчас медицину разложили по полочкам. Кардиолог лечит сердце, невропатолог – нервы, уролог лечит почки, офтальмолог глаза. И получается, что человека разобрали просто на запчасти. Когда ко мне приходят пациенты, и э, с жалобой, например, У меня болит голова, или У меня болят суставы, или У меня э, там, болит шея, или Я кашляю. И я сразу прошу показать язык. И людей это или смешит, или возмущает. И они говорят: мне: Ну, у меня болит голова, при чем тут язык? Или там У меня болят суставы, при чем тут язык? На самом деле. Вся причина наших заболеваний в том, что мы не заботимся о своем кишечнике. И когда я иногда на встречах или просто человеку задаю вопрос, скажите пожалуйста, какой у нас, какие у нас два самых больших органа? И люди не задумываясь отвечают: это печень, это легкие, кто-то говорит большое и доброе сердце. И никто не помнит о том, что два самых больших органа у нас ⁇ это кожа и кишечник. А на самом деле кишечник ⁇ это приблизительно 70 квадратных метров. Если его взять и всю слизистую кишечника разложить по ровной поверхности, это займет около 70 квадратных метров. И вот то, что мы видим на корне языка, это в сто крат толще пленка находится у нас в кишечнике. И если существует этот налет, кишечник становится недоступным вообще для того, чтобы выполнять свои функции. И тогда человек начинает просто существовать на автопилоте. Какую бы пищу он ни кушал, какую бы он ни съел качественную котлету, какую бы он ни съел кусок красной рыбы, какую бы он ни выращивал у себя экологически чистую морковку. Это не принесет ему пользы, потому что кишечник должен выполнить свои функции. Он должен пищу переварить, потому что в кровь не попадет котлета, не попадет морковка, яблоко или мандарин. В кровь попадают те маленькие винтики для строительства новых механизмов, которые называются микроэлементы, макроэлементы, аминокислоты, ферменты и так далее. Я не буду утомлять названиями, потому что это не стоит. Но мы должны понимать, что правильное пищеварение – это правильная жизнедеятельность организма. Мы не можем заменить недостаточность биохимических процессов, не можем заменить медикаментами. Да, поджелудочная железа не вырабатывает ферменты. И начинаем мы мызым добрызным. Нас справде не будет добрым мызымом, если не будет поджелудочная железа выполнять свои функции. Любой орган, если он не работает, он начинает лениться. И я вам сейчас это легко докажу, потому что многие, если кто-то не сам переносил перелом, то знает на примере своих знакомых, там переломана рука или нога, человеку наложили гипс, через две недели гипс сняли, а рука или нога работать не хотят. Надо делать разработку, надо делать гимнастику, надо делать массаж для того, чтобы орган привести в работоспособное состояние. Точно так же все органы. Если мы будем принимать медикаменты и не давать возможности поджелудочной железе работать, она разленится, не захочет. Потом мы еще будем заменять, еще будем заменять. И мы до такой степени разленим организм, что он не захочет сам полноценно работать друг за другом устают обменные процессы и происходит очень серьезный сбой. И вот уже этот сбой восстановить очень и очень трудно. В чем выражается этот сбой? Начинаются отложения солей, начинается э, старение, начинается э, самое... У женщин э, сейчас есть проблема ранняя мен, мен, менопауза. Это все нарушение обменных процессов. Как мы можем своему организму помочь? Только наладить пищеварение. Только полноценно перевариваемая пища дает макроэлементы, микроэлементы и так далее. Представьте себе электровоз, в котором вообще очень много всяких там плат и спаяно, припаяно очень много электроники. Уберите от этого электровоза несколько колес. Как он будет ехать электровоз? Он не будет полноценно ехать, он проедет немножко и развалится и остановится. Вот так же происходит и в нашем организме. Сколько бы у нас не было белка, углевода, жира, если нет микро, макро, ферментов, микроэлементов, не будут происходить биохимические процессы. Это как колесики в огромном электровозе. Если есть вот эти винтики, если эти есть эти болтики, вот тогда полноценно едет электровоз. И если к белкам, жирам и углеводам у нас есть вот эти маленькие винтики, которые мы называем макро-микроэлементы, ферменты, э гормоны, вот тогда будет полноценно работать организм. У нас сейчас очень много препаратов в аптеках предлагают для восстановления полезной микрофлоры кишечника. Я э, э, подвергаю сомнению эту возможность. Почему? Сейчас очень много говорят о низком качестве лекарственных препаратов. И я не буду в эту тему уходить. Пусть это остается на совести тех, кто этими препаратами торгует. Я хочу сказать, что малая эффективность их имеет очень много причин. Я хочу поговорить о том, что является сейчас спасением в области наладить именно пищеварение. В озонотерапии очень давно известна такая форма озона, как озонит. Это единственная форма озона, которая может храниться очень длительное время при определенных температурах. Это связь озона с ненасыщенной жирной кислотой. И вот в таком виде озон при низких температурах прекрасно хранится. При попадании этого озонированного масла в организм, у нас температура внутри организма высокая, из этой ненасыщенной жирной кислоты высвобождается озон. И мы имеем возможность доставить кислород, кислорода озоновую смесь в желудок и в кишечник непосредственно. В чем уникальность этой методики? Вся живая природа, вся живая, и растения, и животные, и человек, и микробы, все разделено на аэробы и анаэробы. Это живые существа, которые живут в кислородной среде, и живые существа, которые живут в безкислородной среде. И я просто восхищаюсь, как создан мудро наш мир. Мы есть сами аэробы, то есть мы живем в кислородной среде, без кислорода мы не можем. Мы можем какое-то время без воды, какое-то время без еды, мы можем на холоде, в жаре, мы можем без света, со светом. Это есть факторы влияния на полноценное существование живого организма, но без кислорода мы можем прожить меньше всего. То есть мы есть чистые аэробы. И так придумано вообще Всевышним, что все, что является для нас полезным, есть аэробы. То есть они живут в кислородной среде. А все, что нам приносит вред, все, что портит нам нервы и здоровье, это есть анаэробы. И вот доставляя озонированное масло в желудок и в кишечник, из которого высвобождается кислород, мы даем возможность подняться аэробам. То есть той микрофлоре, которая участвует правильно в пищеварении, и можем уничтожить патогенную микрофлору, которая портит нам нервы, потому что она есть анаэробная. Почему я подчеркиваю уникальность озонированного масла? Потому что воздействовать на патогенную микрофлору антибиотиками... Очень неблагодарное дело. Мы с вами уже знаем, что сейчас антибиотики какого-то там поколения синтетически очень сильные и при банальном бронхите назначают сейчас до трех антибиотиков. Почему? Потому что э, патогенная микрофлора сейчас на антибиотики просто не реагирует. Она для нее иногда вообще ну, просто пустое место. Почему? Во-первых, качество антибиотиков, но опять же мы не будем трогать эту тему. Во-вторых, что является, по моему мнению, даже более важной причиной. Антибиоти... Микроорганизмы мутируют. Сейчас экология меняется, все меняется. И крупному организму, ну, высокоорганизованному, для мутации надо длительное время. А микроорганизмы приспосабливаются очень и очень быстро, поэтому употребляя, сейчас надо проводить тест э, исследования, какие антибиотики на какую патогенную микрофлору э, имеют чувствительность. А применение кислорода не требует такой э, такого определения, потому что как бы ни мутировали патогенные микроорганизмы они никогда не смогут стать аэробами, во всяком случае на данном этапе развития. Поэтому мы, принимая кислород, мы гарантируем убиение этой патогенной микрофлоры.